Королла, она и есть Королла, понимаете? Не дай бог, кстати, в аварию попасть с этой стороны, да? Всем привет! В очередной раз машина, которую частенько спрашивали в комментариях. Машина из начала, можно сказать, 2000-х, но тем не менее очень популярна и со своими хорошими полезными фишками. Стоят они очень даже серьезных денег, хотя по сути короллообразный такой автомобиль, просто именно со своими особенностями. Итак, это Toyota RAV второго поколения. У нас она 2010 года, это даже уже, можно сказать, рестайлинговая версия. Смотрите, какой здесь прикольный момент. Ну, во-первых, доводчик, да, а во-вторых, смотрите, я открою переднюю и заднюю двери, и мы получаем просто большое открытое пространство. Похожая тема была в Toyota Porte, только там открывалась большая дверь одна на всю вот так вот машину, а здесь все-таки две двери, но зато, благодаря тому, что все-таки две двери, здесь еще больше проем открывается, еще больше, здесь просто все, у машины нету боковины. Не дай бог, кстати, в аварию попасть с этой стороны, да, но в машину все, мы можем уже пешком просто заходить. Вот. Замечательно, елки-палки, что спереди, что сзади. Про эту машину есть у многих не очень хорошие отзывы в плане безопасности, потому что вроде как будто бы нету средней стойки, это у нас ослабляет кузов, нету его достаточной жесткости, но это не совсем корректно, потому что по сути стойку поместили в саму дверь, она поэтому такая нереально тяжелая, прям вообще капец. Тут нужно петли ставить, как от Суарера, наверное, я не знаю, тут такие обыкновенные петли все-таки, наверное, провиснут рано или поздно. Но сама по себе стойка находится, по сути, в двери. И поэтому, когда мы закрываем, цельный кокпит, как любят говорить дорогие автожурналисты, да, получается крепким. Кстати, даже вот дополнительные какие-то вон крепежи есть, елы-палы. Ну-ка. Ее, если еще зашумить, так она, наверное, вообще тонну весит будет. И вообще, кстати, двери даже между собой сцепляются, когда ты их закрываешь. То есть есть просто вот, получается, петли, да? А еще есть сверху и снизу. И получается, когда я даже закрыл, то слышно, как оно сверху и снизу щелкнулось еще дополнительно. Выбирай только G либо S версию. Это такие как два ответвления от базовой комплектации, которая по сути тоже не сказать, что совсем плохая. Будут там какой-то другой вид управления климатом. Но не будет вот здесь подлокотничка. Кстати, о подлокотничке у нас здесь приусовский подлокотник, это не раумовский. У раума здесь просто вот так вот подлокотник был бы на сиденье, а внизу такая раскладная штучка с подстаканниками, картинку приложу. А здесь приусовский поставили. На Drive 2 частенько так рассказывают, как сюда он хорошо встает, и вот, смотрите, выглядит реально как родной. Так вот, ну, смотрите, S это типа спорти-версия, да, такая-то спортивная. Ну, нацепили они на Раум спойлер, ну, сделали обвесики. Ну, бог знает другую решетку радиатора. Ну и что теперь? Если уж вам так хочется, тот же спойлер на багажник можете от этой версии купить и поставить сами. Это не проблема. Вот у нас G-версия, и я что-то здесь какой-то прям категоричной люксовости тоже не вижу в упор. Просто хорошая такая добротная семейная машинка. Достаточно удобная полка вот здесь вот над бардачком, но справа от руля кармашек вообще непонятно для чего. Вот эти перегородки, если выломать, можно сделать подстаканник здесь. А по факту, ну и что здесь? Что здесь должно было, предполагалось с завода, чтобы здесь было? Непонятно. В салоне преобладают светлые тона. Причем, если пошариться по каталогу, практически нет темных версий салонов. То есть всегда у вас будут чехлы. Это, можно сказать, чуть ли не вынужденная такая мера. Светлые салоны, они нас в первую очередь учат чистоплотности, аккуратности. Ну и согласитесь, они выглядят определенно богаче. Ну, чем как темные, да, чем серые. У машинки явно семейная направленность, элементарно с двумя детьми можно спокойно ездить. Вот, например, у меня сын очень любит распахивать двери, да, то есть, когда он выходит из машины. И то, что мы ездим в микроавтобусе, это мне в плюс, потому что он не ударит рядом стоящую машину на парковке, когда открывает дверь. И здесь точно такая же тема. Чпок, кнопочку нажал, дверь открылась, вот она кнопочка под дверь. Все, дверь открылась, ребятня вышла. Безопасно. Точно не ударит дверью соседнюю машину.
Мне очень сильно не нравится, когда приборка расположена посередине. Мне нравится, когда она все-таки перед водителем расположена. Тем более, что они никаким образом не используют это пространство. Здесь подушка безопасности, а здесь просто пустота. Они могли здесь сделать хотя бы какие-нибудь полочки, кармашки, какие-нибудь вставочки, да. Но мне радует, что есть дополнительное табло прямо перед лицом. То есть вот здесь вот оно есть. И это табло с ошибками, со всякими сигнальными лампочками. Вот, например, сейчас горит то, что у меня открыты все двери. Кстати, о сигнальных лампочках. Здесь нету стрелки указания температуры антифриза. И, соответственно, только лампочка есть. То есть вы, например, когда заводитесь, когда машина холодная, лампочка синенькая, потом лампочка просто светиться перестает, а в случае перегрева двигателя у вас она загорается красным. Но она загорается красным тогда, когда уже перегрев уже практически, а не то, что ты такой увидел, что стрелочка начала потихонечку ползти, вовремя остановился или там печку включил, в общем, не дал никак двигателю пострадать. Так, ну бывает такая штука, ну бывает, что теперь поделаешь? Просто нужно внимательнее к машине относиться, чтобы у тебя там не тек антифриз, например, нигде. И все, ничего страшного. Кстати, сигнальные лампочки, они еще дополнительно дублируются на основной приборке. Загорается вот такой восклицательный знак. Когда хотя бы что-то горит здесь, еще горит дополнительно для привлечения внимания восклицательный знак там. Не поднимающаяся вверх дверь, а распашная дверь. Ну, тут уж реально вкусовщина. Кому как больше нравится, кому-то вверх больше нравится, кому-то в бок. Мне на разных машинах по-разному нравится. Особых трансформаций, конечно, от Toyota мы никогда не ждем. По особым трансформациям у нас все-таки Honda обычно спец. Но мы даже специально не убирали никакие вещи, чтобы было понятно вот объем в целом. Глубина самого по себе багажника до второго ряда сидений не очень большая, получается 67 сантиметров, да, даже метра нет. Второй ряд сидений, конечно, можно сложить. Но опять же мы сильно много не получим. Просто сложили, ничего особенного, да, ровного пола не получили, но что-то можно накидать, рюкзаки, по крайней мере. В целом глубина ничего себе, так? Вот видите, я даже не могу плоско рулетку положить, но 140, ну, ладно, бог с ним, если тут сиденье еще переднее подведение, 1,5 метра. 1,5 метра. Я рад, что это не все. Второй ряд сидений можно сложить и поднять к передним. Получится такая перегородка. И, наконец-то, мы получим ровный пол. Глубиной, конечно, здесь похвастаться особо не получится. Глубина 1,20 м. То есть, зачастую, возможно, вы будете даже просто складывать спинки и запихивать просто в упор всю до самых передних сидений. А вот такую трансформацию, возможно, даже редко будете использовать. Все-таки не было в те года, да, в 2000-х еще вот этой моды на всякие вот эти штуки, блин, компрессоры и прочую фигню. Докаточка это и есть нормально. Хотя тут ванна, в принципе, такая здоровая, что, мне кажется, без вот этой крышки, если использовать, можно даже полноразмерную запаску сунуть. Потому что у Раума, в принципе, небольшие колеса. С завода 14, а крупнее 15, по-моему, никто и не ставит. Так что вполне можно. А еще можно складывать подобным же образом и переднее сиденье. Суммарная трансформация получается какая-то не очень такая понятная, потому что ты, получается, эти поднял, это поднял, не пойми, что получил. В таком случае надо тогда второй ряд сидений не складывать вот так, а сложить только спинки. Тогда получится длинное пространство. На самом деле вот эту штуку, я уверен, придумали не сколько для того, чтобы сюда что-то, грузы какие-то большие класть, а для того, чтобы было удобно маломобильным группам населения, да, у них даже вообще, конечно же, есть такая версия, знаете, с поворотным сиденьем, типа для инвалидов, так еще и просто, чтобы было комфортнее человеку на второй ряд садиться, и чтобы ему было много места для ног, понимаете, спереди. То есть она скорее для этого придумана. Но вот эта штука реально какая-то геморройная, мы еле-еле нашли момент, в каком положении сиденье защелка отщелкивается, и сиденье поднимается. То есть нет такого, что ты вот, типа, раз, в одном положении, щелк открыл. Нет, ты такой, так, где-то, а, вот вроде, пошло. Ну, то есть, это вообще как-то неприкольно сделано. Ну, по крайней мере, эта штука есть. А где вот углубление под подстаканник, а? Что за дела? Но, в любом случае, здесь покрытие пластиковое. Я вот чехольчик, видите, убрал, чтобы вам показать. И здесь можно использовать это место как столик. На ходу кушать можно, ё-моё. У меня в микроавтобусе семья так ценит, что у меня есть столик внутри машины. А тут тоже есть, вот прям с завода подумали. Но я говорю, семейная направленность даже такой небольшой машины по факту. Как вот в моем понимании, уж лучше я куплю Раум, чем обычную, ту самую простую Короллу 120-ю, такую седанчиком.
Ну это же, ну, седанчик, ну в нем ничего интересного нет. А здесь техническая простота Короллы, да, плюс вот такие интересные всякие фишки, всякие возможности в салон как-то использовать более интересно. Более насыщенная жизнь у тебя будет с этой машиной, ё-моё, чем с обыкновенной Короллкой, седанчиком. Чувствую плюсы механического дросселя. У нас машина достаточно кондовая внутри, да, то есть версия 1NZ мотора одна из первых, можно сказать. Поэтому здесь механический дроссель, гидроусилитель руля, никаких современных заморочек. Чувствительность педали газа благодаря этому очень хорошая. Вот без затупки от вот этих электронных педалей. Прям хорошо разгоняется. Высокое лобовое стекло. Здесь вот кромка стекла получается. Мне прям очень хорошо видно дорогу. И капот, кстати, видно машины. Я еще сел так довольно-таки по вертикальному так себе настроил. Палка торсионная у переднего привода. Вообще, ломаться нечему, чиниться дешево. Я считаю, что для таких машин, которые именно такой семейной повседневной направленности, так быть и должно. Пока что я вам серьезно могу сказать, если выбирать обыкновенную Короллу седан и вот такой раум, я в данный этап жизни, да, в свой возраст, при том, как у меня сейчас обстановка жизненная, я бы выбрал раум, потому что он хотя бы реально практичнее просто по жизни. Тебе будет интереснее его использовать. В общем, обязательно жду ваших комментариев. Не забывайте посещать временами прямые эфиры, которые мы делаем. Подписывайтесь на канал и всем пока. Этот ролик, мне кажется, очень удачный. Эти машины, несмотря на то, что им уже много лет, до сих пор очень популярны и активно покупаются.